по поводу СЗЧ. Как я и говорю, прогнозирую. Опять рубрика, я же говорил вам, что тех, кого вы запугали всякими уголовными делами, штрафами и всем остальным, загнав туда на фронт, что когда они попадут туда, у них поменяются немного ценности. И они поймут, что наказание в виде тюрьмы от пяти и до пожизненно. Не так уж, не такое уж и наказание. По тебе не стреляют, тебя кормят, ты спишь. И вопрос еще, кто в наказании. Это относительно к тем, кто не хочет воевать, а вы их заставляете. За СССР у меня вообще осуждения никакого нету. Каждый имеет право на жизнь, и никто там ни в каком кабинете не имеет права забирать ее у вас. Поэтому участие в этой войне – это решение каждого чисто добровольное, как ни крути. Кто-то к этому приходит, кто-то не может к этому прийти, не хочет умирать. А еще когда такой пиздец происходит, как, например, опять же, тот же, вы пугаете, там, присягу давали. А присягу тех, кто барыжат нефтью, газом через нашу территорию во время войны, не давали. Там в присяге сказано «служиты украинскому народу, а не умереть, пойти за какого-то дядьку в костюме на Лексусе или на Рейндж который всю семью свою уже вывез отсюда. И сейчас пиздец деньги на всяких ремонтах, реконструкция. И при первой же возможности убежит отсюда первый. А вас оставят. И осуждения в этом никакого я не вижу вообще. Просто как из рубрики я же говорил, требует менять подход к мобилизации и далеко мы не уедем. Таких потерь я их не буду озвучивать, которые идут у нас сейчас по СЗЧ и по раненым и по двухсотым и без не было за всю полномасштабное вторжение, потому что отправляют людей чисто для галочки.